Распространяйте язык, берегите его от речей. Под конец полугодия сверяйте запасы картечи и бинтуйте, ребята, увечья под сонную песню врачей. Я был тоже не вечен. А особенно смертен, пустая твоя голова, кто в канун Рождества ловит снулую рыбу удачи, на короткую леску с трудом наживляя слова, может, малая клюнет плотва и замедленный бег торжества электричный на даче. Не особенно долог и век, и на скольких его не делит, и на родине елок вдали от залива, ожидая устали ржаветь корабли, гладь последние простыни, где не стели, а и не будет. Кому за золото, скажи о серебре, ценой в непропеченную буханку, когда тебя пацанку брал в охапку, походку брал на ханку во дворе. Чтоб после подрывном календаре, чтоб возле лампы, линки, вульвы, плевры, когда соседка, светка, сучка, стерва, с мигалкою на полке на ведре, кому-то сладкое, скажи о молоке, которое свернется под десной и в поднебесное, в неместное, в мясное, на любке, лодке, ладанке, лотке, когда он предстает на локотке, на том локте, что жизнь спустя весной, понесла паханами и шпаном, или до сих пор висит на красоте. Спасибо.